Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Технический прогресс, и с вами Игорь. Сегодня мы проведем маленький эксперимент над этим замечательным ноутбуком. Ноутбук Xiaomi Pro. Максимальная комплектация, 16 гигабайт оперативной памяти, процессор Intel Core i7 8550, память на борту 256 гигабайт. Мы разберем его сегодня, посмотрим, какова начинка в этом ноутбуке. Надеюсь, гарантия из-за этого не пропадет. И проведем маленький эксперимент. У меня есть вот такой адаптер, который служит для подключения памяти вот такого типа SSD M SATA в разъем в M2 SATA. Вот такой есть адаптер. Это M2 разъем, а это M SATA. Попробуем подключить эту память в ноутбук. Зависит от того, подойдет ли по размеру этот адаптер в систему этого ноутбука. Высота его приблизительно 5-6 миллиметров. Ну что ж, приступим. Переворачиваем лаптоп. Берем отверточку. Мы снимем нижнюю крышку. Здесь используются болтики, которые откручиваются маленьким шестигранником. Начинаем. Один готов. Ложим в сторону его. Нужна особая отверточка. Вот, с 4 мы уже справились. Продолжаем дальше. Еще немного. Для того, чтобы аккуратно разобрать ноутбук, используем пластиковую карточку. Карточка пятерочки старая. Сейчас вот так подкладываем под углы. Чтобы ничего не повредить, защелки, чтобы остались на месте у ноутбука. Вот так по кругу. Ставим подальше болтики. Половину мы уже отщелкнули, крышки нижние. Теперь надо аккуратно другую часть крышки отщелкнуть. С предельной аккуратностью продолжаем действовать. Для того, чтобы его разобрать, надо снять вот эту резиночку. Под ней еще находится один болтик. Аккуратненько ее. Хороший клей такой. Она вот на таких вот направляющих вставляется. Немножко подклеена. Откручиваем еще один болтик.
Сюда его ко всем болтикам в компанию. Еще раз проверим вокруг. Все ли у нас отщелкнуто. По кругу все отщелкнуто. Все болты в количестве 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук. 9 болтов мы открутили. Теперь можно крышку поднимать. Еще есть нюанс. Вот здесь, в районе батареи, есть две защелочки. Вначале их придется вот так рукой залезть туда. Вот есть одна защелочка. Теперь с другой стороны. Отщелкнем, засунем руку туда. Вот. Вот крышечка снята. Крышечка снята. Есть пыль небольшая. Потом протерем ее. Уже эксплуатируется. Ноутбук несколько месяцев собрал пылюку. Надо вытирать. И вот внутренности самого ноутбука. Смотрим. Так. Два кулера, система охлаждения, процессор здесь стоит, видеокарта. Вот эта карта памяти SSD. И вот здесь разъем для второй SSD карты M2. 8 сантиметров в длину. Система охлаждения вроде относительно чистая. Пыли немного. А вот блок батарейный. Скажу на будущее, что держит ноутбук порядка 5-6 часов при средней загрузке. Итак, попробуем вставить дополнительно память. При помощи этого переходника поставить вот эту память на 512 гигабайт. SSD M SATA на M2 SATA. Вот переходничок. Итак, друзья, продолжаем эксперимент с установкой SSD M2, вернее M SATA на ноутбук Xiaomi Pro при помощи вот этого адаптера SSD 2. Размер должен быть, если стандарт использовать, 2280. То есть вот этот размер должен быть 2280. Значит, откручиваем болтик крепления памяти. Вставляем адаптер в контакт. Самое главное в данном случае, чтобы закрылась крышка ноутбука. Проблемы могут состоять в высоте самого адаптера. Поставим сам адаптер. Но пока не будем закручивать его. Попробуем аккуратно поставить крышку сверху. Ну, как видим, даже если мы, используя силу, все-таки прижмем этот адаптер, что нельзя делать, крышка будет торчать, бугриться в этом месте. То есть, к сожалению, используя данный адаптер, мы не можем поставить память
M-SATA на данный ноутбук. Возможно, есть адаптеры более компактные, с меньшими размерами высоты. А ну посмотрим, можно ли просто с этим адаптером поставить крышку. Будет ли она на своем месте в данном случае. Вот здесь явно чувствуется препятствие для установки крышки на свои посадочные места. То есть, к сожалению, друзья, данный адаптер не подходит в эту систему. Очень жаль. Так бы мы могли увеличить внутреннюю память ноутбука на целых 512 гигабайт. Но для того, чтобы увеличить эту память на 512 гигабайт, нужно купить подобную планку памяти M2 SATA размерами 22 на 80 и поставить в этот разъем. Итак, друзья, мы немного почистили ноутбук Xiaomi Mi Pro, почистили его крышку, посмотрели содержание, внутреннюю начинку данного ноутбука. Если есть вопросы у вас дополнительные, оставляйте в комментариях, отвечу на них с удовольствием. Будем ставить уже чистенькую крышку на место, аккуратно на ее посадочные места. Не забываю, что вот здесь посередине, рядом с батареей, есть защелочки. Надо их аккуратно поставить на место. То есть ориентируем по местам для закручивания. Вот защелкнули два места фиксатора возле батареи. И теперь будем фиксировать крышку ноутбука. По кругу аккуратно защелкиваем крышечку. Она садится на свое место и защелкивает. Выполняет свою функцию фиксации крышки. Теперь берем болты, меняем снова на отверточку особую многогранник внутри и закручиваем болтики по кругу. Не обязательно их до конца закручивать. Сначала закрутим по кругу. Даже лучше накрест сначала закручивать на процентов 80. А потом аккуратно дотянем болты. Сначала по углам закручиваем крышку. Этот угол у нас остался. В следующих видео мы сделаем сравнение данного ноутбука с ноутбуком другого китайского производителя, который также основан на базе процессора Intel Core i7, но 6-го поколения. Напомню, что в данном ноутбуке стоит процессор Intel Core i7 8-го поколения. Сравним их производительность в обработке видео. Если есть интерес в игровых задачах. Но меня интересует в основном скорость обработки видео, монтажа, рендеринга. Вот закручиваем еще этот болтик. И болтик, который у нас посередине, под резиновой ножкой.
закручиваем этот болтик. Теперь, друзья, вот еще один болтик есть у нас. Не пропустили. Девятый болт. Теперь пройдемся по кругу, дотянем болты до конца, но не переусердствовать необходимо, чтобы не сорвать грани болта. Итак, друзья, на канале Технический прогресс вы посмотрели внутренности данного ноутбука. Мы проделали эксперимент, попытавшись установить память стандарта mSATA 512 гигабайт на данный ноутбук при помощи вот этого адаптера на M2 SATA. Но безуспешно. Этот адаптер имеет большую высоту. Возможно, я поищу с небольшой высотой адаптер и получится установить память. Либо надо будет заказать сразу стандартную память M2 SATA 2280. Просто эту память придется элементарно продавать. Я пользовался ей в другом ноутбуке, она достаточно быстрая, соответствует характеристикам, но придется от нее избавляться. Поставим резиночку на место. Вот здесь защелочки еще. Вот. Проверим, все ли защелки. Ставим на свои места центральные защелки возле батарейного блока. Вот, друзья, мы собрали обратно этот ноутбук. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал Технический прогресс. А с вами был Игорь. Не забывайте оставлять комментарии и свои вопросы. С удовольствием на них отвечу. До свидания.